Камрадская художественная школа имени Дмитрия Савастина на протяжении 30 с лишним лет выпустила более 300 юных художников, которые превратили свое детское хобби в профессию. Сегодня ее выпускники – профессиональные художники, дизайнеры, архитекторы, скульпторы и даже мультипликаторы живут и работают в разных странах. А некоторые вернулись педагогами в родную школу и растят новые поколения будущих мастеров кисти. Школу с первых лет ее создания возглавляет Сергей Савастин. Сегодня ему, состоявшемуся руководителю, талантливому художнику и педагогу, исполняется 50 лет. Художественную школу в Камрате основал в 1983 году известный гагаузский художник, покойный Дмитрий Иванович Савастин. Поруководив ею лишь пару лет и затем возглавив управление культуры, Дмитрий Савастин доверил свое совсем еще юное детище сыну Сергею. Именно в нем, молодом художнике, он разглядел еще и талант организатора, который успешно продолжил начатое дело отца. Он сейчас собрал команду хороших педагогов, собрал именно творческий коллектив, потому что все педагоги художественных школ, они творчески работают. Хотя не во всех школах это есть. Может, просто преподают, развернулись, ушли и все остальное. Так что у нас всех педагоги работают, развиваются. И то, что детки берут очень много призовых мест на вот сейчас каталог Тюрксой попали они. То есть Сергей Дмитриевич также организует им постоянно систематические выставки. Вы, наверное, отмечали то в Приморье, то в Доме культуры, то в художественной галерее. Даже я организовываю 30-летие Камрадской художественной школы, где было около 400 работ, наверное, предоставлены. То есть постоянные выставки, постоянно в движении. Он также ведет сайт о художественной школе, а это очень много времени занимает. Специалисты это знают. За годы деятельности Камрадская художественная школа дала путевку в профессиональную жизнь более 300 своим выпускникам, которые стали профессионалами в разных направлениях изобразительного искусства. Сергей Дмитриевич работает уже, где-то 25 лет есть. С его легкой руки каждый год поступают ребята в Россию, в другие страны, за рубеж, Кишинев, Тирасполь. Очень много выпусков делает. Вот. Каждый год у нас выпуск. В прошлом году было 20-30 человек выпуск. Вот. А поступающих каждый год 4, 5, 6, 7, может быть, учеников поступает. Он их готовит. Дополнительно летом занимается с ними. В общем, он полностью в этой школе и живет. Наряду с базовыми знаниями педагоги школы на занятиях с учениками отдельное внимание уделяют гагаузской тематике. Это позволит будущим художникам быть уникальными в своих творениях. Мы еще делаем уклон. Почему? Потому что очень много, я прекрасно понимаю, очень много упущено. И мы хотим немножко вот под этим подтекстом чуть-чуть сказать им, что если ты любишь свой город, свой народ, и вот эти традиции знаешь, и ты можешь в любой стране, находясь, рассказать, показать, а еще лучше нарисовать. Успехи учащихся Камрадской художественной школы известны далеко за пределами Родины. Одним из последних достижений является участие работ юных воспитанников школы в международной выставке в Казахстане, проведенной Всемирной организацией Тюрксой. Рисунки юных художников получили там высокую оценку и вошли в каталог лучших работ участников по итогам выставки. Сегодня художественную школу посещают около 150 детей. У нее есть 3 филиала в Камрате, Кангазе и Светлом. Педколлектив состоит из 10 профессиональных художников во главе с Сергеем Савастином. У школы много планов. Желаем ее руководителю успехов и возможностей всех их воплотить в жизнь.